Шрек. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Had two rules and I hit the ground running. Didn't make sense, not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see, so what's wrong with thinking? You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, you're a star. Get the show on, get paid. And they say it gets colder. You're coming up now, wait till you get older. But the media man, the ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it and I'll never get bored. Что ж, устройся поудобнее, милорд. Специально для милорда букет дивных дебютанток. Итак, начали! Первый номер – необразованная затворница из далекого-далекого королевства. Любит суши, помешана на чистоте. Хобби – кулинария, швабра и обслуживание двух злых сестер. Поприветствуем Золушка! Вторая кандидатка – тихоня из мира грез. Живет с семью гномами, но отнюдь не дешевка. Согрей поцелуями ее хладные уста и ощути, какая она живенькая штучка. Поаплодируем Белоснежке! И последнее. Но не по значению. Рыжая чаровница из замка за огненным рвом, охраняемая драконом, да не охладит этот твой пыл. Она любит пить коктейль пиня колада и гулять под дождем. Осталось лишь спасти ее, принцесса Фиона! Так кого мы выберем? Дебютантку номер один, номер два или номер три? Два, три, один, три! Конечно! Два, три! Три! Да-да-да-да, идет все! Три! Лорд Фуркуат, выбор сделан. Принцесса Фиона. Да! Фиона! Дракон на боевом взводе! Я отчаянный осел! Покуда поцелуй любви вид истинный вернет. Вид истинный.
жива? Да. Только я не могу понять, почему я не прекрасна, как прежде. Ты необыкновенная. А я надеялся на счастливый финал.